Всем привет! Вы на канале Софья Зайцева. Я Софья. Это мое второе видео на моем канале. Прошу не думать обо мне, что я ничего не умею. Я снимаю только второе видео, и я еще не очень-то знаю, как все монтировать и делать остальные вещи. Ну, начнем. О чем я вам хотела рассказать. Итак, я бы хотела сделать обзор на сумочку, кошелек, как хотите его называйте, в виде кошечки. Давайте его возьмем. Вот такой кошелечек. Он на молнии. Молния серебряного цвета. Сам кошелечек черного цвета. Это мордочка котика с бантиком и ушками. Белым цветом нарисованы глазки, носик и усики. В левом верхнем углу большой малиновый бант, а наверху черные миниатюрненькие ушки. Сзади без каких-нибудь там имитации шерстки и всего такого, что есть у котиков. У него есть как бы подвесочка, чтобы можно было держать его на руке или в другом каком-нибудь месте. Или положить его просто в сумочку. Он на молнии, как я говорила. Когда он легко открывается. Он сделан из резины. Внутрь можно положить какие-нибудь ценные вещи или деньги. К сожалению, края ушек и бантика не обработаны, поэтому смотрится не очень красиво. Тут даже видно, что как бы краска потекла за бантик. И вот здесь вот, и вот здесь вот. Ну, я думаю, он достаточно годный, но есть некоторые минусы. Напишите в комментариях, согласны ли вы, что он годный. Если нет, то, конечно, отрицайте мой выбор. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. И подпишитесь на мой инстаграм-аккаунт София Гладкова 2007. Всем пока-пока!